Твоя машина? Нет, блять, у меня просто универсальный пульт, который ко всем машинам подходит. Дед, ты чё, охренел? Еще одна такая шутка, и я по ней буду ломом хуячить. Твоя машина, я спрашиваю? Да, моя, какого черта ты ее трогаешь? Чтобы сказать ее хозяину, что он козлина вонючая. А чё это я козлина? Вот и я хочу узнать, чё это ты, козлина, свою колымагу на мое место поставил? Твое? Чё-то я не заметил здесь таблички «Место долбанутого старпера». Во-первых, такая табличка здесь есть, а во-вторых, выруби свою пищалку, дай людям поспать в конце-то концов. Ну все, старик, ты задолбал. Сейчас я спущусь, и табличка «Место долбанутого старпера» окажется в одном мягком месте долбанутого старпера. Давай, давай, я в 45-м таких пидоров на БМВ пачками валил. Эй, сыкло, так и знал, что убежит. Не хотел по-хорошему переставлять, теперь придется проездом через мойку. Сука, здесь же куча места, почему тебе надо ставить свою машину именно сюда? А с чего ты взял, что у меня вообще есть машина? Чего? Ты чё, больной? Ты хочешь сказать, что у тебя еще и машины нету? А я ее продал и купил кучу яиц, чтобы таких придурков, как ты, закидывать. Переставляй давай. Вот сука, а! Здравствуйте, Анатолий Павлович. Здравствуй, Сережка. Я ведь тебе просто не нравлюсь, да? Да, и, кстати, когда я поднимался, я тебе еще и дверь обоссал. Даже если вы не успели как следует искупаться летом, вы еще успеете прыгнуть в самолет и поваляться на южном песке. Или хотя бы устроить прохладные шашлыки на городском пляже. Но откуда берется весь этот песок? И почему он всегда именно на берегу? А главное, почему он везде такой одинаковый?